По вашим просьбам и сейчас вы увидите человека, чьи песни собирают миллионы просмотров в интернете, но он впервые на телевидении. Он приехал к нам из Сибири. Евгений Коновалов со своей песней «А за окошком ветер вьюжит». Все, разбежимся через час. Мы не одни, таких нас много. Я больше не увижу вас. У вас своя дорога. Не стану я винить себя, а в храме попрошу подмогу. Вот и закончилась игра, и слава Богу, и слава Богу. Вот и закончилась игра, и слава Богу, и слава Богу. А за окошком ветер вьюжит, а за окошком ветер вьюжит. Он, как и я, тебе не нужен. Ты любишь тех, с кем вечный бал. Блестят глаза в прощальный ужин. Твои глаза в прощальный ужин. Я для тебя был верным мужем, а другом, видит Бог, не стал. Раз вышло так, что мы одни, совсем одни на белом свете, без смысла коротали дни, вели себя, как дети. Грешить на небо не резон, богаты тем, что заслужили. Вчера я видел странный сон, мы в нем вино любви допили. Вчера я видел странный сон, мы в нем вино любви допили. А за окошком ветер вьюжит, а за окошком ветер вьюжит. Он, как и я, тебе не нужен. Ты любишь тех, с кем вечный бал. Блестят глаза в прощальный ужин. Твои глаза в прощальный ужин. Я для тебя был верным мужем, а другом, видит Бог, не стал.